Глава Украины, при этом, от Полонского. Знаете, вот расисты на каждом углу пищат о том, что э, Украина не является знаете, каким-то действенным или настоящим игроком на мировой арене. Что Украина это фейковая страна и все такое и вот... Ну и эту всю пургу, вы знаете, какую, которую несут расисты, на которую, в общем-то, не стоит, конечно, обращать внимание, потому что а то они и расисты, что с них возьмешь. Но! есть, есть другие люди, которые считают, что Украина является мега игроком. И это прежде всего Соединенные Штаты Америки, а также Польша. Итак, польская оппозиционная партия «Право и справедливость» обвинила президента Зеленского в том, что он вмешивается во внутренние дела Польши, а именно в выбор. Вот кем эмоции. Значит, на стороне кандидата Рафала Часковского, если я правильно высказался выговаривал эту польскую фамилию, поправьте меня, если я не прав. Возможно, не прав. Да. значит, а представляет он громадянскую платформу. Русская как то Гражданская, гражданская платформа, да? Вот. И обвинили вот не, больше, не меньше. то есть оппозиция польская обвинила Украину не больше, не меньше, как вот вмешательство в внутренние дела Польши. А до этого Украину обвиняли Американские республиканцы во вмешательстве в выборы в Соединенных Штатах Америки. Я вообще не понял, честно говоря. Нифига себе мы модные, Какие мы просто мега крутые. Мы сначала мы не успели вмешаться в выборы в Соединенных Штатах Америки, как мы уже вмешались в выборы в Польшу. Представляете? Каким супер игроком на международной арене является Украина. А то, что расисты про нас говорят, да, что у нас что-то не так, что мы не такие, что мы не сикие, это просто от зависти, потому что их уже пинают, как вот таких вот шелугилых псов везде. Уже говорят, пошли вон отсюда, здесь уже Украина везде, понимаете, а ваша Россия, что она вообще может? Конченная Россия, никому не интересная, да? И по задворкам мировым лазит, он встречается с Буркина-Фасо, то, то, то как она сейчас, Центральноафриканская республика. Их путлер встречается, да? А наш Зеленский в это самое время вмеш... вмешивается в...